Блять, пролог дуже долго. Идея с башней была просто великолепна. Она должна была сломить дух бунтовщиков. Толпа разодетых борчуков с помпой посетила штурм и пробежалась по стенам крепости. Только вот настоящая армия умирала на улицах под ними, по уши в крови и в дерьме. Если годы службы меня чему-то и научили, то только одному. Неважно, где ты, в бою или на балу, у тех, кто выше по праву рождения, Всегда будут и лучшие места, и лучшее платье. Не нам менять этот мир, ведьмак. Рассказывай дальше. Кстати, а что с драконом? Развалил пол замка, перебил кучу войска и смылся. Куда? Куда-то в сторону Айдирна. Он нас всех едва не сжег. Лавалет стал замок. Открывайте! И что, он жив? Да жив, жив! Я не мстительный! Открывайте! Если покаетесь, я вас помилую! Это надолго. Похоже на то. Мои чары не помогут. Основные силы уже переправляются, они будут в городе раньше нас. Пойдем в шатер. В лагере сейчас пусто, уютно. Войны мне на сегодня хватит. Заманчивое предложение. Смотри, особый ответ короля. Покажите его! Ты мне не веришь, пес Открывай сейчас же! А -а -а -а! Сейчас мне долго, открывай! О, верно. Вернан Роша! Докладывай, Роше. В городе продолжаются уличные бои. Большая часть наших войск переправилась на плотах и рыбацких лодках и вошла в город. Жгут, насилуют, грабят. Лавалеты еще держатся в районе монастыря. Что с баронессой? Удалось взять живой. Сейчас в безопасности. Я надеюсь, вы с ней ничего не сделали? Как приказывали. Она прекрасна, как всегда. Только вот детей при ней не было. Известно, где они? В монастыре. Но данных разведки пока нет. Через мост! Закрыть короля! Ее бы не пташки выбрали. Прячься! Дракон! В укрытие! Берегите короля! Под крышу! По а пальцы бы отдал за тяжелый арбалет! и правда, дракон! Настоящий! Даже не Да, берег. Дарикой, хватит восторгаться! Заколдуй его как-нибудь! Все не так просто! Блять, полей в гондон! Як! Сука, ты ебайся звезды, чуми! Это я весь спал Ну, как бы максимальный уровень складности был. Я уже эту игру разъеблю, так, я все. Как -то, как -то <говорит> Укрытие! Берегите короля! От крышу! Два пальца было за тяжелый арбалет. Дети а, его как-нибудь. это просто. Это армию. И как с такими чудовищами бороться? Никак. Бежать их них надо. Помог, так помог. Нужно добраться до города. Там у нас будет больше шансов. Правда, что ведьмаки не охотятся на драконах? Но... Блядь, я не встиг, сука. Я тупо не встретил Я, блядь, перебігати? Воно літає, і тупо пали тільки я бы Я не знаю просто як перебігти туди. Нужно какой-то тайминг головы, пока он немного дальше или упал что-то другое, ну, блядь, так просто не пробежишь. Взляжься! На двор! В укрытие! Приведите короля! Под крышу! По пальцам его тяжелый арморист! Это не только а, враги. А! Настоящие. Даже не верится. А Падут на строганца. Заколдуй его как-нибудь. Все так просто сходила спалить мне армию ведьмак никак с такими чудовищами бороться никак бежать от них надо помог так помог можно добраться до города. там у нас будет больше шансов правда что ведьмаки не охотятся на дракона Но. похоже этот дракон про ваши правила не знает а что ты мне предлагаешь на

Сука, витривалості, навіть немає. ворота! Сука, я можу зілля випити? Можу. Так. Так, давайте грач. Плюс шкода і Ластівка. плюс відновлення хітпойнтів. Уходите! Я плюс весь рівень піднято. там в мене деякі вміння по суті, але його, от, да от де це робити серйозно. Персонаж, напевно. Так, тут вміння, тут алхімія, тут магія. Так, что Здоровье. Я бы здоровье, блядь, качал себе. Ну декілька разів, У наступний раз це буде набагато більше. Так, тут бій на мечах, тут алхімія. Бля, давайте проглянемо всі типу міня. Так, Відновлення енергії. Тут парувати удари можна, тут відбивати стріли тут. Відновлення енергії під час бою. Тут можна пускати ножі. Шлях заблокований. Шлях заблокований, шлях за... Ухуя, блядь, воно все заблоковано. Я телепортируюсь! но вас вытащить не смогу! Бегите! нам зъебываться треба.